Привет, с вами Афина, я и сегодня Дэмка. Но Дэмка непростая, она с другом и боссом. Всем привет. Поздоровайся. Всем привет. Ну что, как думаешь, выиграем? Ну, да. Ну, тем более мы еще скилловые. Ну да. Блин, я купил... Так 9, а не P350, Но P350. Дэмка непростая, она с ножом. Подписывайтесь на канал и поехали. Да, еще на мой ссылка в описании будет. Может. Если Вот, если я смогу он... сделать. Что я дал? Чё? Ты напишешь после катки, а лучше после катки. Чтобы было безопасно. Ну для крысы сраные. Ну серьезно, да? Код в видео. Да, На такие ножи? он на твой нос будет кролик. Говори. Водите пока. Водите вот этот робот. Вот такое промо. Водите. Не пожалеете. И, Вот. и Он как написал, да? как у него и у меня будет нож такой, Да. как крутой. Стинг. Редкий. Конечно, только на день, но надо похвастаться можно. Что? Подписываюсь на канал. И оставляю мой канал. Ой, извините. Мейсон. Planting. Bomb has been planted. Алло, Грай, пожалуйста. Да. Мама. Огонь на там. Мам, ну, Канал, также он называется. вот. Ну, это Roblox мой канал и стендов. Видео не часто выходит, короче. Вот, короче, мой канал. Ясно. Части. А так-то вот так, если полностью. Если полностью мой канал. Два подписчика, 5 видео. Ну да. Ну да. Я с вами. Крыса! Извините, посторонние.
Смотри. Найс. Ну можно. Сверху. Да какого хрена? Ты там стоишь, падла чертовая. Короче, подрубай свой скилл. Да. Про стрелы тоже покажем читерные, да? Ну да. Я там... От меня. От меня. От меня. Ой, так не от Берсера? Читерные прям. У меня очень. Хочете пофиксите, короче. Мы продемонстрируем, это лучше в катке не делать, потому что это еще сложно делать. Вот нас. Да. Попозже напиши еще мой. Нас не догонят. Зато согреются. Мы на зоне. Извиняюсь. Гиток, ням-ням. Ага. Я удаляю эту игру крыса, Стой, короче. Стой. В говне. Я слышала. Мне его надо побачить. Чтобы выбрать. Нас не догонят. Defusing. Bomb has been defused. Иди первый. Сейчас, давай их первый. проверим Иди сначала. первый. Иди ты. Первый. Насыл. Меня слышишь? Ну, блин, у меня лагает все. А мало что-то. Я не могу. Ну, смотри. Проверочку. Terrorists win. Все? Спасибо за просмотр. Всем пока.